Во-первых, много лет назад у меня случилось страшное головокружение. Увезли меня в больницу. Потом неоднократно. Скорые и прочее. Лечилась я много лет. Правда, вроде бы как, извините за выражение, устаканилась. Но все-таки периодически, видимо, на погоду, все-таки были у меня небольшие головокружения. Они продолжались у меня. От головокружений у меня появился и шум в ушах. Шум, просто шум со звуком «ша», да? Вот. Или завывание ветра. У-у-у. И у меня стал просто падать слух. Правое ухо очень плохо слышит, левое прекрасно. Но шум этот мешал. Представьте себе, это вот часами шум. Особенно в ночное время, когда хочется спать, а шум мешает. И когда я начала использовать дома ковер, буквально через неделю я поймала себя на мысли, что у меня нет шума в ушах. Я тут же решила, значит, помог коврик.